Николай Колычев. Мурманск. Прошлый раз, когда я читал его стихи, я допустил несколько досадных ошибок в стихах. Поэтому приходится перечитывать его стихи. И, конечно, они прозвучат совершенно по-другому. Я горестный странник, бредущий по белому свету, гонимый дождем, снегопадом, морозом и ветром, гонимый друзьями, врагами, страстями, властями, ловимый законом, капканом, силками, сетями, ранимый презрительным взглядом, безжалостным словом, хранимый от смерти, чтоб мучиться снова и снова. Я зверь, беспричинно отвергнутой стаей родною. Тоскливо и длинно ночами я лунными вою, бездомный, безродный, бесправный, ничей беспризорный. Я лист, что до срока с родимого дерева сорван. Я падшая ветка, что наземь низвергнута кроной средь черных ворон. Я родился бы белой вороной, и если бы стал я звеном журавлиного клина, то был, несомненно бы, клином отвергнут безвинно. Я горестный странник, бредущий по белому свету. Но это в России удел настоящих поэтов. Прощай, листва, прощайте, птицы, оплакан скорбный ваш отлет. Душа к высокому стремится туда, откуда снег идет. Я слышу неземное пенье, туда мой путь лежит. Земля снегов упокоенья, а небеса земля души. Не проклиная мир нелепый, увязший в безнадежной мгле, поэты выпадают в небо, когда им тяжко на земле, и вечный сон гнетет ресницы, и вечный хор поет: прощай, душа к высокому стремится, куда-то выше, чем печаль. Опять под слезным небом распростерты печальные дожди по всей России. И я брожу с последних листьев желтых, сцеловывая капли дождевые. Я вновь заметил листопад степенный, лишь связь непродолжительных падений. Под этим небом все живое тленно, но жизнь есть бесконечность повторений, и ветви зарастают светом тусклым там, где листву повыплакали чаще, и сердце откликается по-русски на каждый оклик надо мной летящих. Но грусть моя, причастие и только мне
не испить твой океан печали. О, Родина, как хорошо, как горько, и хочется, чтоб горько прокричали. Хороший час затмения всех тревог, когда течет густой медовый воздух по векам вечереющих дорог, и в кронах сосен вырастают звезды. Когда зевок луны в речной воде туман скрывает вялой рукою, и тени, как заслуженность покоя, лежат на лицах встреченных людей, как мягко, погружая лапы в мох, крадется тишь по меркнущей округе, во вмятины шагов целуя звуки, врачуя хриплый шепот, тяжкий вдох. Вечерний дом подсвечен изнутри огарком веры в то, что завтра будет. Мне хочется войти и говорить хорошие слова хорошим людям. Природы ласка, нежная краса на ветках ожерелья из жемчужин. Последний снег восходит в небеса, нисходит свет небес в ручьи и лужи. Ручьи, ручьи, мне ваш напев знаком, мне столько раз вот так же петь хотелось. Или, словно лист, зеленым языком вылизывать из неба хмурь и серость. Неудержим к цветению разбег, не молкнет звонкий луч в живом кристалле воды. Ее земле оставил снег, что я земле взамен себя оставлю. Вот эта луна, круглая да ясная, выглянешь из окна и не сводишь глаз с нее. Звезды там, звезды тут, голубое крошево, лес, как белый петух с гребнем обмороженным. Ах, узор перебор с переливом тоненьким, за узором забор выгнался гармоникой, то ли вздох, то ли хруст, то ли с ветки снега ком пляшет в ополе куст, топчет шапку сапогом. Эх, раз, еще раз, желтый бубен полночь бьет, с хрустом крошится наст, под гармонь петух поет. Мне ль сидеть взаперти, я ли этак не смогу, сгинь, грусть, пропади вместе с шапкою в снегу, а снег из-под ног то вспорхнет, то брызнет. Ни смерти давно не боюсь, ни жизни. Заржала враг, да кому ты нужен, такой дурак, ледяные уши. Теплый взгляд лучистый, томный, покошачьи щурит печка. Выйду с ведрами из дома по певучему крылечку,
Дым растет из крыши старой белым деревом высоким. Солнышко снежинок алой мне покалывает щеки. На заборе частоколя чудо-холст, парчевый иней. И заснеженное поле розовым цветет и синим. С куполов небес береза потянула чуткий лучик звонким языком мороза, тронув колокол плакучий. Светлым тоном, чистым ладом осыпают звуки душу. Никуда спешить не надо. Замерев, смотри и слушай. Суета от веку лжива, до покоя не домчаться. Лучше с ведрами большими каждый день ходить за счастьем. Меж сугробов, по дорожке, там совсем по-человечьи, грея берегов ладошки, полыньёю дышит речь.